Пиротехник, ты где? Здесь! Я тебя не вижу! Да здесь я! А ты как так замаскировался? Как? При помощи цветных дымов. Пиротехнические цветные дымы при сгорании выделяют густой цветной дым. Чаще всего их используют фотографы для создания красивого фона. Страйкболисты используют их для имитации боевых условий, например, дымовая завеса. Спасательные службы для обозначения места эвакуации. Но при использовании цветных дымов нужно соблюдать технику безопасности. Во-первых, их нельзя использовать в помещении. Данная рекомендация указана на упаковке. Во-вторых, нельзя находиться в гуще дыма. При горении выделяются токсичные вещества. И если ими надышаться, можно отравиться. Прикольно, а где купить такие? Ты переходи в наш телеграм-канал по ссылке в шапке профиля, там можешь выбрать нужный товар.